Сьогодні в нас шалений вітер, отож, маю тримати капелюха, аби він не поплив разом з цими рибками, яке хлопання на цей час ще можна зустріти. Отож, святкуємо уважно, і я дуже вдячний за те, що ви дивитесь мій канал, і заради цього я з вами постійно спілкуюсь і постійно викладаю нові і дуже цікаві ролики. Яскрава погода, як на мене, то це дуже схоже на дійсно березень. Отож, деякі е, мої глядачі е, мене спитали, е, може це березень ти виложив. Я позиціоную себе як е, дуже чесний канал, Отож, е, вдячен вам за вашу пильність. І кажу, що це архівне відео. Воно взято на моєму каналі Бутік Гараж. Я змінив тематику, прийшов до оглядів камер, вінілів, магнітофонів і деякого старія, яке саме місце якому на барахунці, але ж у кожного в домівках. Може, таке знайдеться, і комусь буде цікаво. А на цьому каналі ми, як і раніше, з вами розглядаємо цікаві місця нашого рідного Харкова. У такому форматі блога я з вами спілкуюся, деяких я підтримую своїм оптимізмом і дуже вдячний. за то, что вы тоже меня поддерживаете. Вот уж поехали. Друзья, хочу дать второй шанс этой камере. Посмотреть, как она снимает днем. И пройтись по тому же маршруту, который я сегодня уже выкладывал. Это наш центр города Харькова. Павловская площадь, она же площадь торговая в прошлом. Вот, испытывая, насколько зум работает в этой камере. Итак, небольшая экскурсия с уточками. И поехали. Такое старенькое здание. В нем находился Институт культуры. Одно из его отделений театральное. Здесь преподавал мой очень хороший друг Царство ему небесное, ковид его не пощадил. Фамилия была его Аркадин Школьник, потомственный писатель, режиссер и, соответственно, очень интеллигентный человек. И, соответственно, мы как-то общались, проводили вместе между собойчики. Поэтому и э, на моем канале, одном из них в любом случае, можно найти, и может быть я даже выложу. И с ним общение было интересное, и в компаниях, которые собирались, в том числе и благодаря вот таким людям. Пробую сделать почти невозможно, снять себя на эту камеру, и уж тем более против солнца. Очень неудобно, хотя она и не самая тяжелая, эта камера. И тем не менее вот так вот идти с вытянутой рукой сейчас уже так не ходят. И я на обратном пути достану другую камеру GOPRO, с которой я, в общем-то, более дружен. А это интересно тем, что тут, конечно, зумом можно чудеса творить. Итак, я отворачиваю ее от себя. И вот продолжаю снимать. Вот на стрелочке ходят люди и очень даже можно спокойно за ними наблюдать с этого берега. Сегодня в Харькове рабочий день. Я уже видел, как подключают интернет бригады в нашем районе. Только мы бездельники и мы едем поздравлять мою маму с 94-летием. Достаточно колоритные встречаются здесь люди. В общем-то, все тут, как и всегда, берег запущенный. Не нашлось средств на восстановление именно этой набережной. Я думаю, что когда-нибудь найдется. Вот уже у людей фотосессия. Давайте приблизимся, посмотрим. Здесь поворот небольшой делает речка И речка Лопань Сливается с речкой Харьков Почему собственно и Стрелка Они тут встречаются Небо очень красивое Хотя и без таких облаков Которые иногда делают Его еще красивее Страшный ветер Я думал что Нужно одеться Соответственно для того Чтобы здесь побродить и поснимать но оказалось, что солнце еще краше. Оно настолько тепло греет, но точно как весной. И вот деловой город Харьков уже в новом 2025 году радует всех солнышком. И я для вас снимаю прям такую водную гладь, что даже можно перепутать с какой-нибудь крупной рекой. А на самом деле здесь глубина, ну от силы метр. Речки сюда были грязными. В царские времена скидывали навоз частенько в нее. И прочие нечистоты, о чем писала газета «Южный край» с выдержками из которой я периодически знакомлю своих зрителей, ну и, соответственно, тех новых людей, которые еще не знакомы с каналом и с моим творчеством, я тоже порадую чем-то новеньким и необычным. Не буду сильно далеко углубляться. В Харькове есть вот и мечеть, которую видно, зеленый купол. А дальше есть такие э, остатки фабрики Кромского. Очень э, было интересное здание по улице Конторской. Выходило своим тылом к речке. И сейчас полностью разрушено. Иногда по нем лазят рисковые люди. А все больше оно ожидает того, что его сравняют с землей. Возможно, в лучшие времена что-то ему... Э, был проект когда-то, какой-то культурный центр там построить. Потом это все дело кануло. И сейчас там просто руины. Каса цієї будівлі виглядає дуже презентабельно. Але ж, якщо роздивитися, бачимо оце. Николай не бачив, как выглядит оця тилова тылова сторона кинотеатра Карла Маркса бывшего. Сейчас вообще разрушенное здание. Здесь у дворе дивлюсь какая-то круглая споруда. на ту сторону мы имеем. Полтавский шлях, а тут люди. Это их двор. Вон, да, какие гарочные окна были тут. Цикавые. Какая-то споруда. И ось тоже дуже стара. Вот это так оно выглядит. Очень интересный такой вид получился проход выход к речке вот тут как раз когда-то чуть левее был нет вот чуть правее получается вот отсюда и на тот берег был конторский мост когда он сгорел его не стали больше восстанавливать друзья настала пора дестаты с моей кишени вот эту камеру якра Називається GoPro, і е, у вас є можливість порівняти, що е, може зняти ця камера і що може зняти 12-річна камера GVC, яка в якихось випадках краще себе показує. Ну, е, думаю, що ця картинка вам сподобається більше. Я чую хвилі об граніт плещуть. Я повертаюсь до своєго авто, зустрінусь зі своєю родиною і Погнали дальше до моей мамы.